Сегодня мы рассматриваем новую, роскошную, потрясающую модель парового камина. Это отдельно стоящий паровой камин линии огня 1000 мм. Это ультрасовременная модель, подходит под все современные интерьеры. На корпусе выполнены акцентные моменты в виде сатинированной нержавеющей стали. Укомплектован калеными стеклами на стильных держателях. Подсветку камина очень легко менять, управляется с приложения на смартфоне. Смотрится просто потрясающе и эффектно. Паровой камин – это ультрасовременное устройство с подключением к Алисе, умному дому, а также у него есть голосовой помощник. Вы только посмотрите, какой он стильный. Данный камин покрашен в белый цвет. Только наш завод изготавливает топливные блоки и корпуса с покраской в любой цвет по каталогу РАЛ. Заказывайте камин под любой ваш интерьер у проверенного годами производителя «Сибирский завод».